Здравствуйте, дорогие подписчики! Вы, наверное, знаете такую фразу «Век учись, век живи». Я тоже недавно узнала про это. Я слышала с самого детства выражение «лебединая верность». Эти лебеди выбирают пару на всю жизнь. Я узнала недавно, что и воробьи тоже однолюбы, они выбирают пару на всю жизнь. Это похоже на нашу семейную жизнь. В нашей жизни не надо красивых слов, не надо громких слов. Нужна преданность, нужны такие поступки, чтобы легче жилось обоим. Семейной паре. Берегите друг друга. Из этого складывается самое большое семейное счастье. С вами была я, ваш талисман аккаунта Дворика Джисуры. Я хочу сказать, что это не развлекательная программа, а образовательный канал.